Зеленых. Врач, ведущий мясников, назвал стоимость этого в Штатах и объяснил, что это головная боль, ужас врача, которому достался такой пациент, десятки исследований, проверок, и оказывается, что все показатели здоровья в пределах нормы, причины кашля не находят. У нас в таких случаях пишут идиопатический кашель, не знают врачи, откуда взялся и как его унять. А взялся от нелюбознательности врачей. Канал мой они не смотрят и остаются в счастливом неведении о том, что недостаточно силы вдоха для эффективного кашля у всех людей. Хотя прекрасно знают, если спина круглая, а голова в наклоне, то жизненная емкость легких уменьшается на треть. Что, трудно вокруг посмотреть? А есть ли кто-нибудь, а может ли вообще человек держать голову прямо в делах, в быту, а не только перед зеркалом 5 минут? Надо ссылку на мой канал страховщикам кинуть. Чего зря деньги тратить?